Критическая зима и решающие месяцы до завершения войны, подрыв дамбы в Донецкой области, а также обращение Захаровой к Трампу. В эфире «Нехта» самые важные и интересные новости к этому часу. Конец войны, на чьих условиях и когда, как реагируют на так называемый план Трампа военные на линии фронта. Украинские депутаты заговорили о расформировании ТЦК и их провальной работе и нечеловеческом отношении. В Беларуси боятся российских дронов. Какой была реакция властей на просьбу жителей защитить от залета в республику шахедов? Друзья, всем доброе утро. Буду рад вашему лайку, подписке и репосту. Вы прекрасно знаете, что для нас это очень важно. Также оставляйте свои комментарии. И спасибо вам за обратную связь. Об актуальных и важных событиях прямо сейчас начинаем. Украина направила свои лучшие подразделения в Курскую область для дальнейшего контроля и удержания российских территорий. Вторжение ВСУ в российское приграничье – личная ставка Зеленского и один из его пунктов плана победы – показать россиянам, что их территория уязвима и также находится под угрозой. Обо всем этом пишет издание «Эль Паис». Авторы материала, которые пообщались с военными, уточняют, что ВСУ сейчас необходимо больше оружия, так как численность войск, которыми они располагают на этом направлении, превосходит численность украинских бригад в южной части Донецкой области. В то же время мониторинговые каналы уделяют внимание плачевной ситуации для украинских войск в районе Курахова Донецкой области, где идет продвижение россиян. По данным Deep State, противник наступает с флангов и пытается выйти на логистические пути сил обороны Украины. Кроме того, и украинские и российские паблики сообщали о подрыве Терновской дамбы Кураховского водохранилища. О ситуации на линии фронта мы поговорили с человеком, который часто бывает на передовой, так как является спикером Украинской добровольческой армии «Юг». То, что будет происходить сегодня в Курахово, определит дальнейшее действия российских войск по отношению к Покровску. Их задачи, они ясны, очевидны, и те силы, которые там накоплены на Покровском направлении в том числе, и прежде всего, они показывают о том, что перегруппировка войск произведена, подготовка есть, все ожидают, как закончится Курахово, потому что это подготовка, соответственно, южного фланга для атаки на Покровск. Поэтому основные боевые действия будут разворачиваться там. Ну и, конечно же, это Времиевский выступ, Времиевский плацдарм. Основные усилия россиян будут сосредоточены в ближайшее время. Если с Курахова сложится в ближайшее время так, как они себе планируют, это Великая Новоселка. То есть это выравнивание действительно фронта и продвижение вперед. Я не думаю, что Россия будет сейчас останавливаться, тем более немного смешно, наверное, удивительно даже слышать о том, что, дескать, сейчас погода будет меняться, она будет влиять на ход боевых действий. Не думаю, что погода будет россиян останавливать. Они сегодня, у них есть стратегическая инициатива на поле боя. В Украине заговорили о необходимости расформирования ТЦК. Такое заявление сделал народный депутат Юрий Камельчук, который в сентябре этого года заявлял о желании выйти из партии «Слуга народа», фактически партии Зеленского. Камельчук считает, что ТЦК не справились с задачами мобилизации из-за своих методов привлечения к военной службе. ЦК СП треба розформувати і давно. Вони неефективно виконують свою роботу. Вони якраз такими своїми діями зривають мобілізацію, тому що більшість людей ховається, тому що ті люди, які навіть потрапляють до навчальних центрів чи військових частин, ідуть в СЗЧ. Це жахлива статистика, тільки через те, що це нелюдське ставлення. Ненормально поступати так. Ближайшие 4-5 месяцев станут решающими в войне России против Украины. Об этом в интервью Рейтер заявил высокопоставленный украинский чиновник на условиях анонимности. Он, далее цитата, «надеется, что война подходит к концу и прямо сейчас определяются позиции обеих сторон на переговорах, исходные позиции». Конец цитаты. В публикации говорится, что зима – критический момент. Как в Украине, так и США ждут, кого выберет Трамп на высшие посты в сфере безопасности
безопасности и обороны. От этого будет зависеть дальнейшая политика по Украине. Рейтер также вспоминает обещание Трампа завершить войну за 24 часа и реакцию Зеленского, который говорил, что прекращение огня без гарантий безопасности для Украины – это вызов для украинцев. Напомню, в последнюю неделю после победы Трампа на выборах в США западная пресса постоянно пишет о планах республиканца по завершению войны, в частности, о заморозке линии фронта. О том, как на эти публикации реагируют военные на передовой, мы спросили у спикера Украинской добровольческой армии. Военные к этому подходят с одной точки зрения, что у нас есть боевые задачи, главное из них – это защита наших территорий, и выполнение этих задач сегодня все посвящается именно этому. Еще один нюанс, о котором, конечно же, говорят. На мой взгляд, он такой показательный, что есть такая мысль, что вот россияне будут использовать возможное, я подчеркиваю, возможное перемирие какое-то там, для того, чтобы взять передышку и заниматься укреплением, восстановлением своих вооруженных сил, для того, чтобы продолжать агрессию против Украины уже в ближайшее время. Мы задаем себе вопрос по-другому. Чем каждый из нас будет заниматься в это время? Речь не только и не сколько о военных, речь о гражданских, в том числе о тех людях, которые потенциально могут пополнить ряды вооруженных сил Украины. То есть мы прекрасно должны понимать, что в любой момент мы должны быть готовы к продолжению горячей фазы, которая еще не завершилась, и в ближайшее время, я думаю, завершаться и не будет. Тем временем в российском МИДе решили дать рекомендации Трампу. Вызвалась Мария Захарова. Она заявила, что новоизбранному президенту необходимо исправлять ошибки администрации Байдена, которая якобы запретила Зеленскому вести переговоры с РФ, а не усаживать Москву за стол переговоров с Киевом. Что вы думаете по поводу Захаровой и ее советов? В Вашингтоне разберутся без них или же примут во внимание? Напишите свое мнение в комментариях. Шойгу на 3 дня отправился в Китай. В Москве говорят, что он собирается провести встречи с высшим политическим руководством КНР по вопросам стратегической безопасности. В РФ анонсировали встречу Шойгу с министром иностранных дел Ван И, а также главой политико-юридической комиссии ЦК КПК Чэнь Вэньцином. Со вторым собираются говорить о, внимание, противодействии экстремизму, терроризму и транснациональной преступности. Напомню, что лидеры стран-членов НАТО заявляли о том, что Китай является решающим пособником России, оказывая масштабную поддержку ее оборонно-промышленному комплексу. Речь идет о поставках компонентов двойного назначения, в частности, компьютерных чипов. По данным американского аналитического центра «Фонд Карнеги за международный мир», Пекин ежемесячно отправляет России продукции двойного назначения на $300 миллионов. Компоненты используют для производства ракет, танков и беспилотников. Польша хочет создать альянс с Великобританией, чтобы предотвратить так называемый слив Украины Западом после того, как Трамп зайдет в Белый дом. Об этом пишет The Times. Уже в ближайшие дни польский премьер-министр проведет переговоры со своим британским коллегой, а также с генсеком НАТО Марком Рютте. В Европе переживают, что новая администрация США может поставить под угрозу военную помощь Украине. Эти опасения связаны еще и с недавней публикацией сына Трампа, который запостил в Инстаграм фото Зеленского и подписал, что у него остается всего 38 дней до потери пособия, очевидно подозревая военную помощь. The Times пишет, что Великобритания, Польша и Франция рассматриваются как ключевые европейские игроки, которые не позволят республиканцам пойти на сделку с Путиным за спиной Киева. Этот новый политический ландшафт является серьезным вызовом для всех, особенно в контексте возможного прекращения российско-украинской войны в результате соглашения между президентом России и новым президентом Соединенных Штатов. Как минимум 16 ударных российских дронов атаковали Беларусь лишь за 10 и 11 ноября. Воздушные силы армии Лукашенко при этом полностью игнорируют такие пролеты. Авиация не поднимается. Тем временем обычные граждане республики боятся БПЛА России. Напомню, что буквально в сентябре жители Хойникского района, это юг Гомельской области, просили обезопасить детсады и школы в связи с участившимися пролетами беспилотных летательных аппаратов над областью, которая граничит с Украиной.
Об этом говорилось в обращении на специальном сайте для петиций, сообщает Deutsche Welle. Местные жители просили, чтобы на школах были размещены средства радиоэлектронной борьбы, но у Лукашенко и это решили проигнорировать. Жителям отказали. Друзья, на этом все. Не забудьте оставить свой лайк и комментарий. Мы же с командой продолжаем следить за самыми важными новостями. Оперативную информацию от Нехта ищите, как всегда, в наших телеграм-каналах или на платформе X. Спасибо вам за доверие и то, что остаетесь с нами. До новых встреч и хороших вам новостей.